Следующих выступающих прошу все-таки более четко придерживаться регламента. Сейчас Бородавка скажет свое мнение по этому вопросу. Добрый день, Андрей Бородавка, представитель управления общественной организации Института региональной политики, журналист с нескольких изданий. Я неоднократно был за это время в Киеве и здесь имел возможность наблюдать происходящие события. Значит, вы вот однозначно, то, что происходит, это именно конституционный переворот, путь и массовые беспорядки. Я хотел бы ну, просто сразу начинаю, поддерживаю это обращение и считаю, что в принципе это обращение можно было принимать и раньше. И то, что сейчас происходит, это результат многих недоработок действующей власти, потому что все эти, скажем, опухоль, она уже давно была, и вовремя ее нужно было вскрывать. То, что касается наших харьковских событий, то есть вы видели, здесь у нас есть целый грубый ряд нарушений действующего законодательства. По ситуации с форумом Евромайдана, который проводился у нас 11-12 числа, там были явные факты, препятствия журналистской деятельности. Вот. И несоблюдение журналистских стандартов. Я думаю, Нисон вот медельш нам может подробнее Маганда об этом сказать. Маганда. Да, то есть э, сама аккредитация, условия, такие как в КГБ в советские времена для выезда за границу, недопуск журналистов неудобных, деление на своих, не своих, то есть должны были поручиться за журналиста, что он напишет так, как им надо. То есть это грубейшее нарушение Конституции. Мы помним, что по статье 15 Конституции Украины, общественная жизнь э, в Украине, э, это... Требования политического многообразия, да. Теперь то, что касается ситуации в Киеве. Опять же, был несколько раз там, то есть э, у этих евромайдановцев, которые заявляют, что не сторонники э, европейских ценностей, у них вообще смещена система ценностей на самом деле. Они считают, что единственное мнение правильное это только их. Все остальные, кто не согласен с этим мнением, утвержденным в партийных офисах или у бока или на Туровской 13, Бакирщины, это именно враги Украины, с которыми нужно бороться. У нас был также вот вопиющий случай 16 э, декабря на Крещатике, уже за пределом Майдана, я брал интервью как журналист с бэджиком пресса у Вячеслава Золочевского, который является членом нашего общественного совета и председателем антифашистского комитета. То есть вы просто можете посмотреть, что происходило. То есть тут же на нас напал активист с оскорблениями, я извиняюсь, жиды, москали, э, матами в свой Донбасс и все остальное. И этот человек вызывает охрану. 20 декабря на группу Интер журналиста, который наш с объектива Женя Анаприенко, это уже целая съемочная группа Интер. Вот. Опять же, совершается нападение, они кричат, говорить и правду, то есть ту правду, как они ее воспринимают, и битой разбивают аппаратуру журналиста. По ситуации, опять же, с нападением на харьковчан в автобусе, вы знаете, то есть, что значит жечь живьем. То есть жечь живьем людей, которые имеют полное конституционное право выразить свое мнение, и пусть оно отличается от тех, которые стоят на Майдане, но мы, харьковчане, выражаем свое мнение, свою политическую позицию в рамках действующего законодательства. И у меня такое предложение, то есть мы должны реагировать в правовом ключе на эти нарушения, особенно то, что касается харьковчан. То есть по э, случаям нарушения прав журналистов и э, препятствия журналистской деятельности на Еврофоруме э, должны быть поданы заявления. Как минимум я здесь обращаюсь, я лично буду писать э, в правление областного союза журналистов в областное управление товарищу Голубу. Там был такой товарищ э, Чистилин, он член союза журналистов, который заведовал этой всей пресс-службой и явно нарушал права журналистов. То есть э, я лично поддерживаю и считаю, что нужно поддержать. И вот такое предложение, то есть на те нарушения, которые касались наших харьковчан непосредственно, мы тоже должны отреагировать конкретными правовыми действиями. Спасибо. Спасибо. Сейчас слово предоставляется Ротману Несону на. Добрый день, уважаемые друзья. Значит, ну, в принципе, Бородавка, по сути дела, сказал главную часть моего выступления. Я хочу сказать немножко о другом. А то заявление, которое подготовил Руба, оно очень хорошее. Да, я готов за него проголосовать. Но этих заявлений и на самом Санчеважистский комитет я опубликовал на сайтах более 50 тысяч посещений, дел заявления. Все эти заявления, грубо говоря, сваливаются в угол в администрации президента Экабмина, и никто не считает. Нам надо думать о том, что происходит в нашем городе. В нашем городе происходит следующее. Я вот хочу тоже рассказать на конкретном примере. Прекрасная акция была партии регионов во время этого форума Евромайдана. Им устроили, как говорится, сквозь строй посольство. Это очень правильно, красиво и здорово было сделано. Одобряю на все сто процентов. Один вопрос: почему харьковчан об этом заранее не проинформировали? На второй день люди ко мне подходили и спрашивали. И говорили даже: если вы нам где-то была бы информация, да вышло бы в 10 раз больше харьковчан. Вот. То есть Виктория Михайловна, это надо взять, как говорится, на заметку. Не нужно больше, нужно организованно. Вы да. мне как пресс-службы, а организации партии сейчас да. да, да, да да, да, да. Заранее люди вас поддерживают. Только им скажите, куда и как вы. Вот. Да. Что касается э, наших харьковских дел. Ну, можно эту тему сейчас говорить долго, это бесполезно. Я предлагаю конкретное решение. У нас есть в Харькове, кроме наших 133 общественных организаций, которые создавали Громадскую Раду, много других общественных организаций. Вот. Я предлагаю организовать в, нашем, в нашей Громадской Раде под руководством Рубана и на базе его комитета организовать рабочую группу и подготовить конкретные предложения для Харьковской областной администрации, по вот этому вопросу. То есть мы не должны допустить в нашем городе вот этого вот Майдана. Потому что все начиналось очень мирно, красиво и хорошо. Студенты якобы вышли на Майдан. Чем это кончилось, вы теперь видите. Вам нужно в центре города вот это вот болото, что сейчас происходит в Киеве? Я думаю, никому не нужно. Поэтому я вношу конкретное предложение и прошу его проголосовать, организовать рабочую группу по разработке предложений для босс администрации для противодействия подобным действиям. Теперь то, о чем, о том, том, про что говорил Бородавка. Опять же, да, не конечно, не хочу. Да, значит, о чем говорил Бородавка? Значит, опять же, Виктория Михайловна, ко мне подходили журналисты и говорили то же самое. Очистили член Союза журналистов. У нас есть правление комитет по журналистской этике. Я им говорил, для того, чтобы мы могли работать, ну не напишите заявление, чтобы были грубо нарушены ваши права. Никто не написал. Вот так я... поняла сегодняшнее заявление Андрея Бородавки можно считать одним из таких заявлений. Одним? Да. Но ну, я думаю, что лучше было бы, чтобы было хотя бы трещина. Ну, я думаю, что это... это, да, это, да, это... Да, это... Да. Ко мне подходили работники областного оперативления Харьковских, и я им говорю, что так, нужно так, сделать не только женщины не женщины. Я, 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 думаю, я думаю, что, есть, что если мы проведем правильно все, что сказал, то мы, правильный, правильный, absurd, это да, очень понятно. Все, я ставлю на голосование, я, я прошу поставить на голосование мое предложение, и я закончу. Валерий Владимирович, подождите, пожалуйста, мы обсуждаем. А, да, пожалуйста. Я не вас. Нет, а Валерий Владимирович пытался. Да. Писал, Спасибо, за, что вы писали, ну, Значит, вы подождите, Будете, но чуть попозже. Сейчас Зубов Марк Иванович просил слово. Марк, Зобов, ассоциация духовной интеллектуальный выбор. Ну, уважаемые коллеги. Хайков. Хайков всегда славился склонностью к диалогу, да, поиску компромиссов. И у меня есть предложение сделать так, чтобы наш этот документ, во-первых, нас тут не Во-первых, чтобы нас не расколол здесь этот документ, а во-вторых, чтобы, в общем-то, он действительно как вот все-таки был где-то там услышан. Да? И он э, будет услышан, если мы прислушаемся к некоторым инициативам, которые уже прозвучали на данный момент в адрес тех событий, которые происходят в Киеве. И я предлагаю поддержать инициативу, озвученную пресс-службой Литвина Владимира Михайловича. Заключается его инициатива в следующем. Созвать неочередную сессию Верховной Рады. На этой сессии Верховной Рады отменить вот те законы, из-за которых, собственно говоря, очередная волна пошла. Это раз. Но это частности. А второе, обязать, как бы, вот скажем так, всем народам обязать вот эту Верховную Раду сидеть там до тех пор, пока не найдут компромиссное решение. И это решение предложит нашему обществу. Я хотел бы напомнить, уважаемые коллеги, что кризисная ситуация 2004 года была разрешена именно в стенах Верховной Рады. И да, и вот под прессингом, который был из ней и так далее, нашли то решение. Нет у нас на сегодня иного легитимного пути и иного легитимного коллегиального органа, способного предложить к обществу решение. Никакие круглые стола, столы, никакие там иные тусовки, они не имеют никакого значения, никакой роли. Только Верховная Рада. Поэтому мое предложение следующее. Вот, кстати, я премного благодарен вообще за инициативу, что вот такого рода звернения, кстати, обращения готовится. так? Вот, но э, вот в том обращении, которое Валерий Владимирович зачитал, постараться уйти от оценочных суждений, в самом начале их убрать. А да? Да? Потому что вот оценки у каждого свои. И чтобы мы не ругались, давайте мы их уберем. Я объясню, в чем дело. Вот Владимир Михайлович Лепин, уважаемый Владимир Михайлович Лепин, да? он считает, что, все-таки говоря, за бардак, парни, кто должен отвечать? власть. Понимаете? А если мы сейчас с вами начнем, а что написать? кому и по поводу кого, вот в этой преамбульной части с оценочными суждениями мы передеремся. Поэтому я предлагаю завершать, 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 мысль. Предлагаю э, идею самого обращения поддержать, это раз. Второе. Уйти от оценочных суждений, просто выразить свою обеспокоенность. То, как вначале там говорится, великолепно говорится. Выразить свою обеспокоенность со ситуации, это да. А второе, выразить эту обеспокоенность Внести вот это вот самое предложение, обратиться от имени нас Верховной Ради, что она на сегодня должна выполнить эту свою миссию, эту свою функцию. Ведь она это единственный представительный орган всего народа Украины. Я обзак, вот. нас, я. Нет, я... Абзаце, если... нет, я же предлагаю. А я, вас, я, вас, все, значит, я же Спасибо. Спасибо.